дикой скоростью в поликлинику. И не могу снимать себя, потому что вокруг всякие люди. Но только если совсем чуть-чуть. В общем, первым делом мне сейчас надо на капельнице. Все, я вышла с капельницы и иду на маршрутку, уже забрала свои анализы из платной клиники. Короче, сегодня капельница мне далась с трудом. Там было очень душно, и меня посадили капаться, и минут через 10 я начала терять сознание. Там все медсестры вокруг меня столпились, врач пришел. Ну, короче, отпустила меня потом. Очень душно. Не могу. И я такая вся теперь прибитая. Надеюсь, больше это сегодня не повторится. Теперь я поеду в город к гематологу на консультацию. У меня есть 2 часа, чтобы успеть доехать. Я думаю, я смогу. Все, я справилась с посещением врача. Как всегда, она уже прописала, ничего не прописала. Ибо мне ничего не пропишешь. Вот. И сейчас я поеду к Марине. Только я увидела рекламу подушек для беременных. И этот магазин есть тут рядом около метро. И я хочу в него зайти. И, может быть, купить себе подушку наконец-то. А то у меня ужасно все болит, когда я сплю. Ужас, неудобно. Смотрите, абсолютно матовая машина черная. Ветер, блин, дует очень сильный у нас. Все, иду сейчас с Мариной встречаться, уже приехала. Зашла в магазине, эти подушки посмотрела. Дорого. 3 штуки стоит такая, как я хочу. Я думаю, может, самой сшить. У меня мама умеет, она может сделать. Надо погуглить, что, сколько стоят расходники и где купить. Так что посмотрим. Меня ветром не сносит, смотрите. Я думаю, там ничего не слышно. Вот, и такой рот, это еще рот. Ветерок. А мы отправили победительнице подарок. Да, может быть, это слышно через этот ветер. Вообще не знаю. В общем, мы очень долго торчали на почте. Очень Алиса долго. родила. Сейчас поверят ведь. Мы у Марины. Да, тут темно, и я не буду настройки переставлять пока. Все равно ненадолго. Кошелек, обуться, Сейчас мы пойдем за арбузом. один арбузик. Да, один уже есть. Возьмем второй. У меня супер прическа. Я забыла лаком залить из-за того, что ветер сегодня. У меня тут А у такое. меня есть лак, сейчас переплетешься и дольешь. Мне так нравится. Буду ходить лохматая. Так что сейчас пойдем в магазин. Посылки получили. Посылку придем. отправили, надеемся, что доедет. Да, мы отправили наш приз. Надеемся, что доедет, потому что я не оставляла свой адрес обратный, который от меня требовали. Я написала до востребования. Я дала индекс почтового отделения, город, фамилию, имя, отчество. Вот, так что будем держать Пальчики, кулачки и все, чтобы оно, да. чтобы оно дошло. Мы ей напишем просто, что это трек номер отдадим. А, трек номер, да, надо скинуть. И все. Так, мы в какой магазин пойдем? Арбузы у меня все равно там не такие. А, ты хочешь ветку купить? Окей. Арбузы на пятаке. Там такой ветер, блин, на улице не холодно, но ветер. Поэтому плохо снимать. И мы будем... может неплохо, ты же еще не знаешь, что там... Слушай, ну ветер... Я, кстати, поставила подавление ветра, но когда такой ветер... Ну это не ветер, Это ураган. Там уже ничего не поможет. это МЧС должно прислать сообщение нам уже. Да. Кстати, Алиса и Марина, сидите на ребята, у вас есть такое? Нам МЧС присылает смс-ки. Штормовое предупреждение в Санкт-Петербурге. Только почему-то только на мегафон присылают. На другие эти нет. Поэтому у меня никогда не приходит. У меня Теле2. А мне приходит. Ой, понтовая, на Ой, мегафоне. мы только что раскрыли большие тайны. Давай, лифт, открывайся. Как в клипе, да? Ой, такой классный клип получился. Клип, да, опубликуем сегодня. Наверное. Если
Скорее всего, мы не успеем до того, как Алишер приедет, потому что пока мы будем готовить, Что мы не успеем? опубликовать клип, пока снимать. Если время останется, то прямо от тебя опубликуем. Обложку надо сделать. Да, рядом со мной теперь все стали. А мне нравится быть круглой. Мне не стыдно, потому что я знаю, что это не булочки. Так приятно. А потом Алиса будет фигачить. А потом мы сделаем йогу-челлендж, и Марина будет фигачить вместе с Алисой, и посмотрим, кто из нас забавнее. Если мне хватит этой мотивации, я прокачаюсь в йоге к лету, потому что если начать худеть с помощью йоги, то... Располагаться по позвоночнику ребенка и держать его между ножек. Ему будет удобно, когда ножки будут болтаться. Ну, по крайней мере, Олеся так делала. А еще она лежала как обезьянку, так 4 лапки свесила и слюни пускала. У меня тут мастер-класс, поэтому я не хожу на курсы для беременных. На самом деле я просто не знаю, где они у нас проходят. Они у нас проходят. В женской консультации. Я нашла группу ВКонтакте, но там с июня не обновлялась. А еще я нашла, что я могу получить направление в бассейн в нашей больнице. Моя прелесть! Сейчас будем есть. Сколько там у тебя вес новорожденного? 8600? 8600. Вы представляете? 8600. Ты постоишь на подоконничке с арбузиком? Я за молочком. А там нету внутри? Ну, внутри подоконник, просто я положу давай. арбуз. Посмотрите на нее. Она опять за старое. 100-500 пакетов. Я зашла за молочком. Я ее не просила ничего брать. Но я рыжки еды взяла, халву взяла, хлебушек, сметанку. Всё. Я хочу есть, мне все вкусно. Все слова про еду вкусные. Особенно рысин корм. Нам, кстати, одна из очень оригинальных девочек в комментариях попросила снять челлендж, как вы пробуете кошачью еду. Вы издеваетесь? Вы серьезно? Есть очень странные люди, я считаю. Когда фантазия адекватно не позволяет уже выдавать какие-нибудь нормальные мысли, приходится брать штурмом. Ужас. Что, ложку? Да. Или как приличная? Ложку. Арбуз, Ой, человек. арбуз, да здравствует арбуз. Что это у тебя с ложкой? Поменьше, побольше. Не знаю. Больше, наверное. Ложки. Выбирай. Давай. Все, отличные ложки нам подойдут. И арбуз отличный нам подойдет. Идеальный размер. Идеальное сочетание. Да. Ой, надо заинстаграмить этот. Кого? Мы Арбуз. отправляем. Отчет. Рыся, ку-ку. Вот эта фотка меня убила, конечно. Спасибо тебе большое. Угадайте, кто с какой стороны ел. Кажется, я больше не могу. А может, могу? А может, не могу? Нет, ты пока, конечно, решай. А потом мы начнем снимать распаковку, я буду говорить: подожди, мне надо в туалет. Через 5 минут: подожди, мне опять надо в туалет. Я потом еще пожарю мясо, пожарю картошку с грибами. Ну, через 1,5 часа я вот снова буду голодная. Это ж вода и плюс уровень сахара в крови упадет потом резко. И все, и захочется кушать. Вы видите, вот там существо лежит? Это вообще разложение. Моя кисюля, моя девочка любимая. Ай, ребята, любите своих животных. И арбуз. И себя. Точно. Я люблю эту жизнь. Фак, только там синяк исчез. Сейчас будет еще один. Коленочка, я тебя люблю, господи, тебе по жизни достала. Опять я тогда убираю в шкафчик. Мы разбираем кучки наших покупок. У нас тут игры есть. А у меня есть одежда для малыша теперь. И для Алишера. И у меня есть одежда для моей малышки.
И все, и у меня, а для меня только лосины в этот раз были. Теперь можно на смену. И не ходить все время в одних и тех же. Так ты брала уже на смену. Ну вот, у меня теперь 3 штуки, нормально. У нас разделение труда. Сейчас я чихну. А до этого чихала Марина. Да. Это, каждый делает то, что умеет хорошо. Вот Марина готовит. Меня вкусняшками кормить сейчас будет. А я публикую наш клип на Зазеркалье. Минут через 20, наверное, опубликую. Надо еще обложку сделать. И что-то еще я хотела. И забыла, потому что включила камеру. Что я хотела сделать? Аннотации. Все не так просто. Так что ждите. Хотя, когда выйдет этот влог, клип уже выйдет. Да. Ах, счастливчики. Итак, я опубликовала клип. Марина, ты чихаешь? Теперь ты чихаешь. Я перчиком посыпала, ну как. Вон там в духовке мясо. И вот сейчас Марина картошку туда будет делать. Уже вкусно пахнет. Птичка, нет. Я сама их собирала. Я уже хочу есть. Рыся, скажи мяу. Обычно, когда ты говоришь мяу, очень быстро появляется еда готовая. Давай, Рыся. Ты куда ты ушла? Бесстыжая кошка взяла, ушла. Вот так всегда. Привет! Как он сосредоточился на еде. Марина раскладывает неизвестное мясо. Мы гадаем, это оленина или человечина. Главное, что не кошачьи. Ты, по-моему, мне с мясом переборщила. Да, это не кошатина. Кошатина вот лежит. Есть сок от мяса. Давайте пойдем. Ну, можно подбить. Да, что ему пропадать зазря. Еда! Да здравствует еда! Кто это такой? Слонозаврик, слонозаврик. Ты так радуешься? Ты рада? Очень рада. А вот кот довольный. И ты довольна. И кот довольный. Все счастливы, что мы пришли домой. О, у меня так болит голова. Я очень хочу спать. Но ложиться спать еще рано, всего в 8 вечера. Надо еще пару часов пободрствовать, заставить себя. То я просто не усну. Сейчас, наверное, посижу, повышиваю, что ли. Что-нибудь такое поделаю. Мряк. Мряк. Кузя. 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 Дай-ка я сяду рядышком. В общем, не шевелиться мне. Мы хорошо доехали. Без всяких пробок. Еще заехали на почту. И потом домой. День такой насыщенный получился. Но я такая уставшая. Блин, голова болит. Мне кажется, это, во-первых, от того, что я не выспалась, рано встала, и, во-вторых, от того, что эти капельницы, они все-таки немножко такие расслабляющие. И вообще, какая-то сонная вторую неделю подряд, как пыльным мешком стукнутая. Думаю, я завтра хочу отоспаться. Я хотела завтра пойти с утра кровь сдавать. Думаю, ну нафиг. Сдам послезавтра. А завтра посплю с 9 или 10, и только потом пойду в поликлинику на капельницу. По-моему, у меня на завтра других планов нету. Для того, чтобы... Что же такое? Иди, мой сладкий. Для того, чтобы это выяснить, надо заглянуть в ежедневник. Кстати, Кузе 14 лет. 14 с половиной даже. Мне его подарили на 8 марта. Я его очень люблю. Очень хороший котик. Он кастрированный у нас. И очень ласковый, и спит он со мной в кровати. Как игрушка. Знаете, вот если ребенок ляжет и плюшевую игрушку обнимет, вот у меня кот так спит. Правда, сейчас ему, к сожалению, приходится иногда уйти, потому что они с животиком не могут поделить место на кровати. Не помещаются вместе. Ну, какая вообще сосиска. А Рекси, Рекса, иди сюда, иди ко мне. Рекси 1,5 года.
И мы Рексу взяли, ну, с улицы, грубо говоря, у девушки, которая пристраивала животных. Рекса жила на стройке, ее там обижали, поэтому она такая зашуганная. И это не лечится, и мы ее не обижаем. И тощая она по своей природе, она нормально ест. Просто она не толстеет вообще. У нее такая генетика. А Кузьма, если его много кормить, будет толстеть, поэтому за Кузей надо присматривать, чтобы он не воровал Рекс. Слушайте, ну что это за моторчик такой? Говорит, давайте я обслюнявлю камеру, я не против. Чудесный котик. И мы их не будем никуда отдавать, когда родится малыш. Они будут жить с нами. Кузя отличный, добрый кот. А Рекс самая дружелюбная на свете собака. Ну что это такое? Ну, не забивай. Вообще. Больше всего на свете Кузя ненавидит, когда я его целую. Все, убежал. Ой, компьютер включился. Бра, я устала. Ладно, буду отдыхать, смотреть фильм какой-нибудь. Или я не знаю, что делать, я не решила. Просто буду не шевелиться. Я читаю ваши вопросы к влогам. Мы собаку выгуливаем 2 раза в день. В 10 утра и 10 вечера. Вот. Мы ее не выгуливаем в 7 утра, потому что мы спим до 9. Мне щекотно. Она втирается в мою коленку. Блин, никак не могу эту сережку рассоединить. Хочу все снять. Вот, а по-моему, больше не было вопросов интересных. Да. Кузя уронил мою сережку. Кузя, сам полезешь под стол, я туда не помещусь. А про то, на каком я месяце, у меня 23 недели. Ну, 23, 24, на самом деле 23. Получается, что это апрель, май, июнь, июль, август. У меня и Кузя теперь все чеки уронил. Короче, у меня 6 месяцев. Осталось еще 3. Я вижу малыша. Hello. В общем, уже 9:30. Я до сих пор даже не начала вышивать. Что я делала весь этот час? Я не знаю. Я занималась какими-то делами, записывала расходы. Съела 4 мандаринки. Я не знаю, что я делала. В общем, время пролетело. Я сейчас минут 15 повышиваю для успокоения нервов. И потом смонтирую влог и лягу спать. Потому что башка трещит неимоверно просто. Очень хочется спать. Я думаю, я уже готова уснуть. Так что мы с вами увидимся завтра. Завтра я хочу отсидеться, отлежаться дома. Я такая стала не ленивая, а неподъемная. Ужас просто, но я ничего не могу с этим поделать. Организм требует отдыха. Так что увидимся с вами завтра. Пока-пока.